Так, вот, всем доброго времени суток. Сегодня будем устранять стук капота на Renault Logan фаза 1. Вся причина стука в том, что проседает вот эта вот резиновая часть. Вот место, куда она упирается. Вот оно. Вот здесь вот видно. Причем устранять будем одной левой. Реально одной левой рукой. Каких-либо особых затрат покупок нам не потребуется. Надо будет приобрести только две таких шайбы. Шайба называется шайба усиленная с внутренним диаметром отверстия на 6 миллиметров. Вот смотрите, сейчас одной левой это все сделаем. Вот эту часть, вот эту резиновую пробочку надо вытащить. Вот она элементарно вытаскивается. Вот эта пипка, она внутри полая. Далее берем нашу шайбу усиленную на 6. Обратите внимание, одной левой рукой все делаю. Вот так вот надеваем, вытягиваем пипку. Вот эта шайба железная, она вот сюда ложится по наружному диаметру один в один прямо. Потом вот так ложим и как бы вкручиваем ее туда, чтобы она зафиксировалась. Вот она у нас не дошла, с усилием с небольшим. Все, вот она села. То есть что у нас получилось? Вот это пластмассовая и вот это между ними зазор убрали. Вот эта резиночка, она стала выше относительно этой штуки, пистона этого. Кстати, у них очень неадекватная цена, где-то порядка 270 рублей. Вот этот весь кронштейн, вот эта вся боночка, она на Экзисте у нас или на Автодокере стоит. Обратили внимание, одной левой рукой я все это сделал. Извините, я с камерой кручу ее сильно. Все, всем всего доброго.